Всем привет, друзья, с вами мистер Шаттл. Сегодня я делаю второй обзор механизма. Второй, вы можете зайти на канал, посмотреть первый. Там я делаю обзор на автоэкипировщик. Вот там, там Glowstone. Вот. А сегодня я буду делать обзор на механизм камин. Да, это очень интересно. Давайте выйдем с третьего лица. Так, это что? Ходил в дом. Так, механизм камин. Вот. Все нормально. Вот. Здесь только видно. Вот здесь. Весь механизм этого камина это то, что, вот, к примеру, не надо самому все зажигать. Оно все само зажигается и тушится. Вот, друзья. Так, вот. Я это как-то очень долго делал. Я даже не знаю, смогу ли я повторить. Такая вот такой вот механизм. Это куда ведет? Тут никуда не ведет. Надо убрать это лишнее. Вот это. Вот. Я его построить. Попытаюсь. Ладно. Так. Ставим раздатчики. Вот. Вот так вот. И главное, берите какой-нибудь. То я сначала строю такой дом. Вот, и главное вам крышу сделать из какого-нибудь камня. А то я делаю из дерева, он мне сгорел дом. Пришлось все заново строить. Так, вот. Так. Да, блин, нет. Вот так вот. И оп. Оп. Все. Вот это вот все можете закрыть. Вот так, вот так. Все вот так, вот так. Оп, оп. И вот так, вот так. Еще закроем. Так, так. Блин, нет. Так, так. Так, так. Так. Давайте здесь поставим адский камень. Нет. Сейчас. Вот здесь вот ставим. Стойте, извиняюсь. У меня такой звук. Так, вот. Это мое видео на механизм добавлено. Можете сейчас заходить на канал и смотреть. Так, вот так вот ставите. Теперь две. Огнево. Ставите сюда. Нет. Два раздатчика. Два. А сверху здесь. Вот. Теперь берем именно забор, никакого другого. Я рекомендую сходить в ад, но если вы делаете выживание, то сходить в ад и накопать в крепости вот эту. Так, теперь так вот, облаживаем это. Главное, не делим, то тоже подожгется. Так, и главное, надо заборы, не прутья, а то перейдет вода. Так, теперь подключаем. Так, так. Так, вот на два блока. Раз, два. Раз, два. Вот так вот у вас должно получиться. И рычага. Так, берем редстоун.
подключаем. Нет, вот так вот. Нет, вот это отводим. Извиняюсь за посторонние звуки. Так, так. Так. Так вот. Так вот, так вот. Блин, темно уже. Давайте поставим факел. Видно. Так. И подключайте это тоже к раздатчику. Все. Сейчас проверим. Кажется, что-то не очень. Должно подключаться. Да, не подключается. Ну, да ладно, вот так вот. Сейчас будем разбираться. Угу. Так, а если вот так вот? Так вот. И без этого. А, вот. Я забыл. Вот так вот. Все. Вот, друзья. Все, теперь у нас это работает. Теперь мы подключаем сверху. Ставим вот так вот. Так, да? Нет. Нет, мы на последнем ставим. Нет, мы не будем. Вот так вот. Ага. Вот так вот. И подключаете к этому. Теперь вот так вот. Включается факел, убираем. Я делаю, ну, как делаю. Вы можете как-то покраще делать, по механизму поменьше делать, но я показываю принципы, ну, как делать это. Так. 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 Так, так. Первый мы провели, теперь второй. Все, друзья, готово. Вот так вот. Вы можете все постепенно делать, смотреть, ставить на паузу. Я это. Так вот все. Вот. Все подключилось. Вот. Так, затушим это все. Так, стоп. Так. Так. Так, так. Вот. И теперь водой. Вот, друзья. Вот. Ну что же. Вот такой вот у нас механизм. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите, какие вы хотите видеть в механизме. Всем удачи.